день, в 1944 году, была снята блокада города-героя Ленинграда, ныне Санкт-Петербург. 900 дней и ночей лежали гитлеровцы в городе Ленинград, в блокадном конце. Но Ленинград жил и боролся. Голод и холод не сломили дух ленинградцев. И несмотря на лишение блокадного времени, ленинградцы сумели сохранить веру в победу и любовь к жизни. На помощь ленинградцам поднялась вся страна. Все необходимое доставлялось в Ленинград по Ладоге, а блокада все продолжалась. Фашисты пытали Ленинград голодом, холодом и свинцовым огнем, надеясь, что дрогнут ленинградцы. Но они выстояли. Прорыв блокады означал, что город выжил и победил. Неугасима память поколений и память тех, кого так свято чтим. Давайте, люди, встанем на мгновение и в скорби постоим и помолчим. Опустим голову и преклоним колени. Молчанием помянем и душой блокадное, святое поколение, что вынесло неравность этого боя. Подвигу ленинградцев и всех советских людей в Великой Отечественной войне против фашистских захватчиков посвящаются наши сегодняшние выступления. Не забывайте о солдатах, вступившихся за честь страны. Не забывайте свист снаряда и будьте в памяти верны. Не забывайте о солдатах, что бились из последних сил, в бинтах стонали в медсанбатах и так надеялись на мир. И вновь солдат с больничной койки вставал и шел на честный бой. Не за награды был он стойкий, за край сражался свой родной. Встречайте, первый В-класс, шли солдаты на войну. Там за нами родина родная. От
хороша. Мы Россию грудью защищали. Был повержен кровожадный враг. Мы прошли от Волги до Берлина. Гнали вон фашистскую чуму. Нашу землю, что непобедимо, не забрать повеки никому. Для вас 8 Г с песней «Эх, путь дорожка». Thank you.
солнечный день. Поднимался как один, те, кто брал верх. Нет в России семьи такой, в верхней памяти был свой герой. И глаза молодых солдат с фотографии умерших летят. Это взгляд словно высший суд для ребят, что сейчас растут. И мальчишкам нельзя солдат не обмануть, и с пути свернуть. Праздник мира, весны и победы ликованием встречает народ. Хоть достались тяжелые беды, он за разные подвиги горд. Обелиски на солнце сверкают, на груди орденов перезвон. То живые герои шагают, отдавая погибшим поклон. Разукрасилось красками небо в майский день, когда пела весна. Акварелью победного цвета надо мной расцвели облака. В них восторг, вера в мирное время, память сердца о годах войны. Одолели фашистское племя. Миру мир вам, России сыны. 6-й В класс. Счастливый май. Война. Все меньше в живых ветеранов, лишь праздник вечный ордена. Все реже на экране.
Вен и были. Мы дети великой страны, и мы в той войне победили.